Европейское образование всегда было престижное, всегда считалось одним из самых лучших. Какие методы из европейского образования, из образования в Литве мы можем использовать в Украине? Как вы думаете, что может быть полезно, как нам улучшить нашу систему образования, если это возможно? Во-первых, я хочу благодарить возможность нам пообщаться. Рад быть в Львове, в Украине и вместе с украинцами, борющимися за свою страну, за свою свободу. И исторически так сложилось, что Литва и Украина много веков были и вместе, и сотрудничали. И, конечно, были не такие прекрасные моменты, когда мы были в этом котле народов в Советском Союзе, и слава богу, мы из этого вышли. Угу. Но кто-то еще хотят нас опять затянуть обратно. Другое это никогда не будет и не вернется. И, конечно, думая, как сформулировать ответ на ваш вопрос, я бы я бы так сказал. Вот Литва была из тех стран, которые пощасливались раньше эти процессы преобразования. Начинать внедрить те изменения, которые постепенно вывели более качественному образованию, более успешной карьере молодых людей. И да, основываясь на, на этой точке отчета, можно сказать, что нельзя говорить, что тут отстает Украина по всем пунктам, угу. и некоторые исследования тоже говорят, что есть много хороших школ, где достижения детей прекрасные. Есть в городах, наверное, во многих городах качество образования неплохого уровня. И даже если посмотреть даже в маленьких населенных пунктах, найдешь хорошие школы, которые показывают прекрасные результаты. И я могу сказать, что большей частью зависит не только от того, какие там Стратегии страна да. выписывает, там Министерство реформы создает новая украинская школа. Это прекрасная реформа, и вот европейский опыт он заложен. Но пока а, вот этот эти цели на практике станут ну, повседневно а, внедряться в каждой украинской школе, в каждом детском саду, а, да, это займет время, и я бы сказал, что ну, ваш успех будет зависеть от того, насколько вы сумеете ну, не, свернуть, не свернуть с этого стратегического вектора. Mm -hmm. И с другой стороны, да, будете опираться на хороший опыт ваших друзей, стран, которые рядом с вами, возможно, похожие изменения проводили. Литва, Латвия, Эстония, Польша. И, конечно, здесь я бы сказал тогда, что важно понимать, что, наверное, успех в образовании в конечном счете будет зависеть от того, удастся ли Украине поднять престиж учителя. И вот фестиваль, который проходит здесь, в Ольвиве, он и фокусируется на то, какой учитель должен быть не только будущего, но и сегодня. Да? Да. И опять-таки, если нас будут слушать молодые люди, аудитория, то вы ведь тоже согласитесь со мной, что даже в любой школе вы найдете э, разного уровня учителей. Есть прекрасные, которые Правда. вдохновляют, есть, Правда. возможно, не такие преуспевающие. Так э, задача страны сделать так, чтобы ну, в каждой школе, несмотря где она в столице, в рай-центре или в деревенской местности, чтобы критическая масса учителей были профессионально готовы чтобы любили эту работу и знали ради чего они там и для этого ну, надо немало домашних работ сделать для государства uh -huh. надо я выступая в эти дни здесь вольно говорил надо облегчить повседневную работу убирая бюрократию чтобы там учители готовились к урокам они не, не заполняли какие-то там табели и отчитывались там каким-то начальником. Yeah. В школы должны приходить новые методы обучения. Каждый учитель должен если он уже сейчас в школе, не говорю о тех, которые надо привлечь в школы новых, в том числе молодых, каждый учитель должен иметь возможность совершенствовать себя, чтобы он с технологиями дружил. Чтобы он английский язык учил, да. чтобы он мог следить, какие новшества происходят в других городах. Прекрасный метод обучения учиться друг у друга учителя. Не надо профессорам обязательно ехать. Потому что все опирается на практику и возможности. Как вот, например, одному учителю получается работать с большим классом, где половина хотят учиться, да, но да. мотивация маленькая. Но все равно хороший учитель он находит. Метод, как да. ключ, как открыть этот, эти, эти замки. Это нужен талант, нужны компетенции, чтобы учителя обладали этим. Конечно, здесь помимо вот этих навыков, технологии могут много решать, и тогда можно индивидуализировать и задачи, и видеть возвратную связь через это лучше если учителя готовы и дружат с технологиями, это тоже помогает им uh -huh. чувствовать себя более уверенными, знать, что твой результат будет лучше. Uh -huh. То похожие вещи мы делаем и в литве. многие европейские страны идут этим путем. но я бы сказал, что далеко не всем странам удается и сейчас в развитых странах сделать так, чтобы качество обучения уже было на таком уровне, чтобы все сказали, uh -huh. это уже супер. Конечно, многие говорят о Финляндии, многие говорят об, об, об Эстонии, но опять таки успех школы зависит еще от других вещей, не только процесс обучения и как кто экзамены сдает, mm -hmm. но, скажем, как вот дети и учителя чувствуют себя в школе, как родители чувствуют и насколько они удовлетворены школой. И тогда опять мы опираемся на вещи. Сильный ли руководитель, который поощряет да. инициативы учеников, действует ли в школе самоуправление учеников, и выслушаны ли они, и имеют ли вы иметь влияние на это. Может ли директор сказать, что давайте концентрироваться на обучении детей, меньше заниматься бумагами. То есть есть разных аспектов, и, конечно, во многих вещах, вот, я думаю, есть чего украинскому образованию учиться и в Литве, и из Литвы, а так, в том числе и из других стран. На самом деле, есть чему поучиться в Литве у Украины? Есть какие-то примеры, которые... Ну, ведь, ведь нигде не было такого, вот, честно говоря, я горжусь тем, что у нас на сегодня во время войны у нас есть образование, что мы его не остановили, да. да. Чему еще можно поучиться? Ну вообще, как защищать родину, мы можем поучиться у вас. Да. Это, конечно, впечатляющая стойкость украинцев. Но возвращаясь к образованию, то, конечно, я думаю, в условиях такого кризиса возможность создавать и делать новые вещи, которые имеют смысл и меняют ситуацию, в том числе решая вот эти все проблемы, которые валятся тут изо дня в день на твою голову, то нет электричества, то бомбоубежища нет и другие. То вот совладать с кризисом, стойкость, насколько терпение, эмоциональные Закалка здесь, она сильна у вас, да, эта тяжелая ситуация у вас очень укрепила. Я бы сказал, другая еще область, где, я, я думаю, вы можете быть примером многим, то это цифровизация обучения. Вся украинская школа онлайн, ну, да. прекрасный проект. И вот технологический прогресс, он постоянно идет в хорошей стороне то да, и есть очень много прекрасных примеров ваших учителей, которые являются, ну, скажем, подъезжавлением э, более широкому кругу, нежели только Украина. Если у нас какая-то схожесть у школ Литвы, у школ Украины вот, и у учителей... Я бы так сказал, что все-таки э, хороших учителей и в Литве, и в Украине их не слишком много должно быть больше. Я думаю, это даже любая страна бы сказала, что не, не просто надо говорить, хватает или не хватает учителей, угу. но хороших учителей, которые действительно являются профессионалами с большой буквы, как учителя. Вот здесь, конечно, различия есть. Я думаю, что вот, наверное, если посмотреть, как ну, была и пандемия, когда дистанционке обучение шло, то мы с этим справлялись очень неплохо, потому что, во-первых, наши школы были хорошо оснащены технологиями. Каждый класс, каждый учитель имеет свой персональный компьютер. И, конечно, Литва примерно 10-15 лет назад сделала то, что сейчас нам очень помогает. Но сеть интернет связи, она одна из самых сильных в мире, mm -hmm. топ 5 И тогда, ну скажем, ты можешь с такой э, э, инфраструктурой много э, уверенно делать много вещей. И все школы имеют э, вот этот доступ э, сильного интернета, интернета 5G по стране и, и это большой толчок. Мы, э, наверное впереди во многих аспектах, когда мы говорим о, скажем так, привлечении талантов в школу. Мы смогли это сделать с директорами школ. Система отбора способных и хороших руководителей у нас, она в Литве работает больше десяти лет, и мы из этой системы изменили большую часть руководителей параллельно инвестируя и обучая их, чтобы они были готовы делать э, то, что от них зависит. И тогда система работает так, что все-таки тогда в школы привлекаются люди не обязательно с образованием педагогическим, из разных сфер, они переобучаются и они приходят со своими разными интересными опытами и обогащают школу. Эти процессы у вас тоже начинаются, но я думаю, что э, вот, э, когда ты видишь, что Школы открыты, они могут угу. быть каким-то же магнитом привлечения. Да. Я бы сказал, важный аспект, последний мой был комментарий был такой, что вот все-таки креативность процесса обучения очень важна. И мы тоже довольно-таки уже заблаговременно начали инвестировать тоже британские другие методики, внедряя как креативность, созидательность укрепить в процессе обучения. Это является одним из навыков 21 века. И ты не можешь быть профессионалом в IT, если у тебя не будет креативности. Если у тебя IT не сложилось, без креативности ты тяжелее найдешь другую работу и тому подобное. Так вот, в этом плане Литва тоже делает большой прогресс. У нас учителя работают очень инновативно, большая их часть. И это вот опять-таки связано с тем, что мы поддержали развитие учителей в этом направлении, с другой точки зрения инвестировали в технологии угу. и помогали, чтобы учителя с ними подружились. Сейчас много дискуссий, есть разговоров о штучном интеллекте, что он очень меняет образование. Потому что даже многие вот чат GPT, я думаю, вы слышали, многие пользуются ученики для выполнения домашних заданий. Зачем же делать, подумают некоторые, домашние задания, если можно просто вписать задачу и решить, что-то неделю? Это по всему миру есть такая практика, что ученики так делают. И уже многие да, сказали, что это не очень безопасно и с кем же мы тогда останемся? Не такой будет уровень знаний наших людей. Действительно ли для образования опасен штучный интеллект? Здесь, наверное, нет черно-белого ответа. Здесь, да. наверное, есть и позитивные аспекты, и, и даже русское слово мне тяжело найти, где нам Может? надо быть бдительным, да, осторожными. Да. И я бы так размышлял, что мы не убежим от этого, и не надо тут э, думать, что мы тут прикроем э, шлюзы, да, чтобы yeah. э, artificial intelligence, э, штучный интеллект, он э, где-то стал бы нереальностью повседневного э, созидания у нас. И поэтому, ну, можно на него опираться, да, если исходить из точки зрения ученика, но все равно такие вещи, э, как размышлять. Э, понимать, скажем так, исторические процессы, да. понимать, что для тебя значит твоя родина, география и другие вещи. То, что выложено автоматически на бумаге, ты должен быть, готов, молодой человек, через себя понять и уметь это. Рефлектировать, сказать, размышлять критически об этом, и штучный интеллект за тебя этого не сделает. Да. И поэтому есть и будут, если еще нету, то будут инструменты помощи учителям, как не убегая и не запрещая таким способом пользоваться источниками штучного да. интеллекта, но э, почувствовать через другие вещи, через вопросы, через задания на уроках, э, насколько это была помощь штучного интеллекта, или, или ученик, молодой человек, девушка или парень готов самостоятельно мыслить, передавать вот эти знания. Э, дискутировать об этом. То есть он не так опасен, как нужно уметь с ним работать? Опасности нельзя, наверное, избежать, потому что здесь не только в процессе обучения этот штучный интеллект может иметь опасности своих, но технологии идут, инновации вперед, и мы должны их закрутить в том направлении и так, чтобы они помогали процессу и образования, а не демонизировать. Ну, как, как похоже, наверное, и с телефонами. Да? Mm -hmm. Часть говорят, надо запретить использование смартфонов во время обучения, а другие скажут, а нельзя ли использовать телефона в процессе обучения как инструмента. Mm -hmm. если Говорим о таких дисциплинах, которые часто могут активно вовлекать технологии. От отношения зависит. Я за свои годы работы и министром, и принятия решений, я всегда говорил, что запретами ты обычно не достигнешь цели, ты много энергии вложишь, там, бороться с запретами. Введению запретов, в конечном счете легче подумать, а как сделать так, чтобы сознательность была и потенциал тех же вещей был, был использован на благо позитивных обучений. Штучный интеллект, да, он, то есть он может помочь учителю в будущем, в том числе. Угу. А, но я думаю, нужно честно сказать, что. Тут от усилий одного учителя или даже одной школы не будет зависеть успех, как с этим обойтись. Нужны методы, интеллектуально выработанные рекомендации, как обойтись. Здесь помощь учителям, системе образования со стороны профессионалов, она будет нужна. И, наверное, мы скоро будем говорить о том, что Обучение, подготовка или переподготовка учителей, она будет связана в том числе и с курсами, которые бы подавали бы навыки, как работать со штучным интеллектом. То есть он нужен, как минимум. Ну, он дает толчок миру развиваться, быстрее нам помогает во многих вещах находить информацию, обрабатывать ее. Я здесь вижу много позиции. Вы пользуетесь штучным интеллектом? Минимально, но ну, напрямую. Когда я вижу, я вам принесу пример, когда я чувствую, я да. на платформе слушаю э, музыку, так. потом мне показывают инструментами штучного интеллекта, что вот, если вам понравилась э, такая музыка, вот, попробуйте другое, да. И ты быстрее находишь то, что, возможно, никогда бы ты не нашел, да, да. или на Netflix смотришь фильмы, тебе понравился какой-то сериал, ты смотришь, там тебя выбрасывают 97 процентов, у тебя будет похожий да. матч с другим. Я говорю, вау, это супер. То, да, в сфере услуг по-разному. Часто я, наверное, разочарован, когда робот искусственный интеллект отвечает, когда я дозваниваюсь не до человека, а да. до искусственного интеллекта, то да. Но все будет совершенствоваться в лучшую сторону, я надеюсь. И должны быть какие-то там ну, рычаги, которые бы ну, эти риски как-то бы совладали. Спасибо вам за этот разговор. Рад был познакомиться и вам и всем слушателям успеха. Спасибо большое.